Реликвии расстреляли тигра. И, соответственно, едем дальше. Приветик. Хочу вам показать турнирную игру с моим участием. Это у нас финал. АОЕ Лига сезон 13 уже. Второй дивизион, не самый топовый, но предтоповый. И я дошел до финала. С этим игроком мы в групповом этапе сражались. Он занял первое место, я занял третье место. Мне удалось пройти через первое место другой группы, Бинанджи. Я вот там показывал игру топовую с ним, камбэк. Без ратуши. Но здесь уже дошел до финала, и у нас финал Best of 5, самая первая игра. И здесь стоит рассказать немножко про драфт. Land Madness карта, на самом деле это его домашняя карта, она выпала первой здесь. Его домашняя карта, то есть он уверенно себя чувствует. И предыстория. Первое. Мы с ним играли уже очень крутую игру на этой карте. Я играл на армянах, и расскажу, что было. Я играл на армянах фулл мечники. Я сразу начал с мечников, он это знал, и он меня как-то луками контрил, но не за Кхмера, а за какую-то другую нацию. Здесь же, получается, я снова беру армян. И как будто бы я такой, ну что, попробую еще раз. Там была очень путная игра, я почти его убил, он каким-то чудом-то выиграл. Вот и все. И здесь я как будто бы такой беру армян и типа снова буду делать то же самое. Конечно же, я буду делать не то же самое, немножко за армян. Да, соответственно. Меня его почти получилось удушить в феодале замковыми мечниками, но не вышло. Я потом даже понял, что зря сдался, честно говоря. Там была очень сложная ситуация, чтобы оценить. Слишком сложно. Он буквально даже прятался крестами по карте уже. Ну ладно. Здесь у нас, соответственно, что? Кхмеры. Прикол в том, что я сам хотел взять в этот раз кхмеров на Land Madness, чтобы что? Чтобы сыграть, на самом деле, в лучников за кхмеров. Суперски можно играть в лучников. Очень быстро, скипая барак, не делая мельницу, очень быстрые лучники. И поэтому я тут сижу и думаю, он взял кхмеров, будет ли он так играть в лучников? Тем более, учитывая то, что он будет, вероятно, от меня ждать мечников, да? Поэтому это выглядит логично. Давайте посмотрим немножко сейчас за билдом, немножко поразмыслить, да? Это все-таки у меня просто армяне на кхмеров. Я довольно-таки много еды тут жираю, подгоняю всех оленей, беру кабанов, как бы, кабан только один, заметим, да, и здесь сделал такой момент, что пошел поздно на мельницу, смотрите, только 2 креста, точнее, пошел поздно на лес, мулкартом, соответственно, мулкарт очень дешевый здесь, я делаю еще и домик, получается, да, но так как очень дешевый мулкарт, видите ли, да, то у меня, в принципе, и сделав еще и домик и мулкарт, у меня 75 леса. Видите, как получается? Уже 95. Интересно. Ем только быструю еду по возможности. Здесь немножко на кусты пришлось отойти, потому что олень немножко срывается. Кабанчик все еще живет. Окей, в принципе, я тут довольно эффективно собираю еду. Это все будет очень важно. Поэтому я так рассказываю. Здесь Фабричер что у нас делает? Тоже 2 на лес, в принципе, и все такое. Поэтому он ожидает от меня мечников, да, соответственно, для него выход в луков супер. Я ожидаю от него выход в луков, поэтому я начинаю думать. Но я тут замечаю, что, блин, вроде как я тут хорошо еду поел, и думаю, давайте сейчас поставим мельницу и подумаем, какой делать переход. Думаю, такой, ладно, блин, кажется, вырисовывается какой-то 18-й переход. И потом я такой начинаю думать, а что если... Вот я делаю лум, 18 с лумом, думаю. А что если отменить креста и попытаться еще быстрее сделать? Делаю еще быстрее. 17-й с лумом переход. За армян. Такое вы редко увидите. Такое вы увидите достаточно редко. И такой прикидываю, что по идее, что туда все жрут максимально. 2 овцы. Здесь чел жрет, здесь минимально. Пытаюсь еще подгонять оленей, ничего не получается. Так, ну что, 6 секунд тайтла, и мы одновременно переходим. Вышло красиво. То есть, казалось бы, что ты, ладушка, выпендриваешься здесь? В принципе, твой враг перешел так же. Но он перешел с одним зданием, он не делал мельницу, да? Он здесь, в принципе, пользовался бонусом Кхмера на то, что ему здания для перехода не нужны. Поэтому ему это легче сделать за Кхмера. Он делал переход 18-й, но без лума. То есть он без лума сейчас играет. Не боится меня. Я же с лумом, но это тоже специально, потому что иначе бы мне еды не хватило, так как мне нужно все-таки было 2 здания сделать. Но у меня дешевая тема. То есть у меня вообще всего лишь 16 крестов за армян, да, и как будто бы такой ранний переход, он обычно идет под скаутов. Я подгоняю еще оленей, и сейчас в голове у меня скауты, но я кручусь и думаю, что делать. Как бы понятно, мечником не хочу против него делать, это будет слишком изи тогда для его лучников. Хотя я еще не знаю, что он выходит лучников. И здесь я начинаю гадать, думаю, окей, давайте варианты такие. Сделать скаутов, да, и думаю, ну такое против дабл-лучников как будто бы не очень тяжело. Может сразу с кермов сделать, а потом вспоминаю, а может все-таки скаутов, потому что Кхмер же будет без барака и без пик. И думаю такой, наверное, скауты все-таки хорошо выглядят. Странный барак, но я сейчас объясню все. Все-таки скауты, думаю, да, потому что у него не будет пик. Отлично, выходим. Очень ранний от меня переход, думаю я. Ну, Кхмер тоже не
такой же переход я воткнул сразу. Барак специально, чтобы мало ли он за Кхмера будет делать конюшню, да, мы этого не знаем. И поэтому барак должен дефать вот эти два ресурса, чтобы туда пики шли. Я, соответственно, увидел стрельбище и, конечно же, делаю ход конем. Да, то есть я все-таки решаю поменять. То есть я начинаю строить конюшню, но очень хочу найти его стрельбище, нахожу стрельбище. И здесь уже аж на 28% надстроил, и 28 ресурсов я процентов от здания потерял. На самом деле это в районе где-то 40, может даже 5 леса я потерял. Замечаю здесь пацана, проверяю его на то, как он реагирует, смотрю, вроде реагирует, но думаю, отменю специально то стрельбище, которое только что должно было доделаться, да, думаю, будет прикольно, весело. Он тут пытается то же самое, но у меня 2 креста, он подвел тоже, в общем, я ему немножко стрельбище заделейл, да, задержал, как так говорится. Но пока я вот это все вот думал, переваривал, домовтык, здравствуйте, домовтык никто не отменял. Хорошо, никто не отменял и мой топорик армянский, который на 40% эффективнее. Кстати, это мое оружие. Так, а вот это армяне. Я становлюсь максимальным армянином. Хорошо. Наверное, самые... Те, кто меня много смотрит на стримах, уже понимают, к чему ведет все это, к чему эти армянские дела ведут. Но ладно, пока смотрим. Соответственно, челик не сделал топор. Почему? А ему не хватает. Ему не хватает. У меня все-таки экономика больше просто между лесом и едой, да, и он же вынужден добывать еще и золото. Да, шахту вложил, да, как бы мельницы до сих пор нет, еще хватает, еще ягоды ПТЦ. Короче, все знают. Было бы очень прикольно, если бы он пробежал мимо моей конюшни, потом, думая, что у меня есть конюшня, убежал бы, а я на самом деле поменял на стрельбище. Но нет, он знает, что это стрельбище из кермы. То есть кермы очень все-таки дешевые, я решил на них поменять, потому что, короче, я еще видел, что мне на скаутов не хватает. На скаутов не хватает, поэтому я думаю, блин, он сейчас делает 4-6 луков, и скауты их никогда не убьют. Поэтому скирмы тупо дешевле. Соответственно, да, но без хомута все равно. Он вообще без экапов. Тут мы и гонимся, как бы, да. Есть возможность сделать спику. Если захочу, лучники уже идут. И знаете, тут, по-моему, был какой-то такой момент довольно важный. Важный момент. Смотрите, что я вижу. Видите? Это меня заставило подумать о том, что лучники, я это заметил, что лучники пойдут вот в такой обход. Что они пойдут сюда, и они придут сюда. Короче. На самом деле все происходит не так, он просто за мной следует, но потом все равно он выворачивает. Короче, важный момент, потому что мне надо знать, где скирмов ставить. Я делаю дозорчик. Что по айдлам? У нас 6 секунд айдла, это мы не идеально исполнили, там, 18-й переход. Супер одинаково. Кстати, рейтинг у моего врага, он практически 2200 брал. Я там пару раз за 2000 перепалил, но, в принципе, мусор. Здесь у него, смотрите, у Кхмера 2 домика стоит, чтобы спрятаться. Здесь пока домиков нет, но у него супер бэковое золото. Вот и домик специально, чтобы прятаться. В общем, в стену он совсем не вкладывается, я тоже этого делать не хочу. Добытый ресурс у меня немножко больше, возможно, уже за счет топорика моего супер имбового топорика. Но по кресту я начинаю на одного отставать, естественно, как я располагаю скирмов. То есть они здесь не случайно стоят, они буквально ждут этих юнитов. Я начинаю проверять, что у него тут есть, кто-то нету, непонятно. Я на самом деле жду что? Ну, как бы мои скирмы контрятся скаутами, поэтому я ищу, добавляет ли он конюшню. Это понятно все. То есть вот такой у меня вижен, тут 3 скирма, здесь скирмы. Делаю такую тему. В принципе, все плюс-минус окей, немножко приволил здесь, мулкарт. Как будто бы все в порядке. У меня тоже очень хорошее золото. 2400 золота здесь. Это то, что мне нужно. Будет на потом. 10 лучников со стрелой. В принципе, Фаврчер готов. И он такую хитрую атаку располагает. Но посмотрим. Также у него еще остался скаут. Да, и здесь, конечно, я так, оба, думаю, класс, как же я его прочитал. Двигаю этих скирмов тоже туда, но почему-то они не двинулись. Скаут расправляется с моим скирмом. Не идеальное управление. Вроде как я двинул всю армию сюда, либо только скирмов, но почему-то эти скирмы стоят все. Он уже скаутом убил 2, и получается ситуация довольно кринжовая. Скаут тут очень сильно танкует. Я возвращаю своего скаута. Уже делаю пику в панике против его скаута. То есть получается какая-то херобора. Ну, крестьянин уходит по правильной траектории, и вроде как крестов мы не теряли. Но здесь я очень удивился, почему 3 скирма не вернулась. Видимо, мискликушки наши все. И здесь вопрос, да, что дальше? Что дальше? Насеивается чувак, но он действительно играет без топорика. Но по ресурсам, блин, добытым не отстает, потому что у меня сейчас такой нормальный айдол был. Посмотрите, 85% экономики против 65%. Хотя у него еще айдол больше. В общем, очень равная игра. И здесь используют снова скаутов, но у меня пика сзади, в общем-то. Но я такой думаю, да пофиг на него. И тут тоже такой важный момент, я считаю, что я заметил, что у него есть 2 раненых лука. Это очень важный скилл, замечать такую тему. Я врываюсь скаутом, как бы, да. Заставляю, по крайней мере, даже скаут не убил луков, да, но он заставил их остановиться, чтобы в него стрелять, и в это время скирмы их убили, да. То есть скаут выжил, и 2 лука умерло, отлично. Здесь убили его скаута, это очень важно, он меня бы доставал бесконечно. Ну, пику потерял. Делаю тачку, в принципе,
Тайминг тачки, конечно, херовый, но окей. А зато мулкарты будут тоже двигаться быстрее с тачкой. Он делает конюшню. Честно говоря, ожидал я от него намного это пораньше сделать. Сам я делал такие билды за кхмеров, поэтому я ждал от него луков и потом скаута. Это довольно сильно. Он мог это сделать раньше, но ок. А видите, как много у него золота здесь. Он даже убирает золото, походу, на лес. Соответственно, чтобы сделать больше ферм, насколько я понимаю. Причем фермы он может делать абсолютно где угодно. В общем, армянская и кхмерская экономика — это две топовые экономики, возможно, в которые входят в топ-5. В топ-5 среди всех, учитывая и китанцев, и всех. То есть китанцы, кхмеры, там непонятно, кто лучше. Планирую стенку, вторые ягоды, думаю, тоже использовать. И вы видите, что у меня переход, конечно, идет. Потому что я делаю очень халявных юнитов, которые стоят 25 еды всего лишь. Замечаю первого скаута, тут, в принципе, все понятно. Первый скаут я сразу же делаю, то есть тут моментальная реакция, скирмы назад, пика вперед, как бы, да, новая пика. Заранее ее не приготовил, хотя стоило бы, честно говоря, это не так дорого. Но я тот еще халявщик, поэтому да. И здесь, в принципе, вот приходится терять всех этих скирмов, да, пика выходит поздно, короче, вот обычно у топов это как-то все выглядит получше. И в итоге, блин, 3 скирма уже убивает, у меня в итоге остается нихера, но я нажимаю замки радостный. То есть я сейчас радостный нажимаю замки, и все такое ха-ха. Ну все, ГГшечка, потому что что? Потому что мы сейчас построим церкви, задефаемся, и можно делать наконец-то моих любимых боевых монахов. Кстати, здесь момент, я помнил про этих лучников, и я тут 2 скирма, это тоже не случайно, я помнил, что где-то здесь кто-то будет прийти, поэтому тут вот так хорошо вышло тоже. Я, короче, понимаю, что я армию сейчас делать не хочу, скирмов не хочу делать, никого не хочу делать, пиков не хочу, да. Делаю вышку, и заметил, что здесь можно хорошо вышку поставить, строить нельзя только вот здесь, на краешке. И такая вышка, которая дефает мой золото и лес. Думаю, класс, вот это я придумал. Правда, пока я наслаждался собой, я потерял еще одного тут крестьянина прям по ТЦ. Короче, да, чувак делает хамут, начинает жестко засеиваться, да. Производит лучников, скаутов, все дела. Топорик кому тоже догнал. Я уже, смотрите, делаю апгрейды на пехоту, то есть я готовлюсь, да, но армию не делаю. Это не мечники, это армянские боевые монахи. Те самые, да. Но мне надо дожить. Фабричер, он что, тупит? Да нихера он не тупит, он подходит здесь под мой мулкарт и становится под вышку и отбивает мне золото, еще и скаута готов. То есть у меня просто не было, у меня практически не было армии, я не мог это никак-то запревентить, опять же, что-то сделать. Двигаю немножко тут мулкарты и смотрите на мои ресурсы, да. Окей, у меня даже есть ресурсы и много еды, на самом деле, и золото есть но у меня, на боевых монахов. Но лес на боевых монахов нету. Я увожу отсюда мулкарт, сюда мулкарт, убегаю на лес халявно, тут еще не закрыл. Но самое главное это золото. Я начинаю думать, где безопаснее всего взять золото. Здесь, может здесь. В общем, не знаю, пока что он уходит дальше. И здесь я начинаю сплитать крестьян, и здесь он ловит, конечно. Здесь какой-то дурацкий мув был от меня. Я типа... Ничего не придумал, можно было на самом деле, допустим, такую стенку сделать. Ну, короче, я засплитал крестьян, чтобы небольшие потери были. Ну, вот такие вот потери. Я уже делаю атаку, я вижу, что мне ресы подходят. Я перешел в замковую эпоху и просто делаю вторую броню и 0 юнитов, 26 крестов. То есть как будто бы это вообще какой-то дикий разгром, куча армий, ни хера нет. Я понимаю, что все складывается довольно плохо, хотя, по-моему, фидал я провел... нормально я провел... Весь феодал, только, как обычно, я горю на том, что не доделываю юнитов. Потом, а кхмеру не так дорого это все делать, он добавляет армию, у него бесконечный еда, лес, вот это все такое прочее. То есть он уже нанес достаточно хороший урон, итого 6 крестьян, здесь пятерку, ну, наверное, здесь одного, и здесь 4, да. Но мне получается поставить церковь, рынка, кстати, у меня нету. И тут, конечно, сразу смотрим. Он убежал из подвышки, возможно, ошибка, возможно, нет. Я поставил церковь сразу, тут релик, сразу warrior присты, и все. Но есть проблема в том, что лучники все-таки их могут контрить. И он тоже переходит, на самом деле, да, то есть хорошая ситуация у Фабричера, скажем прямо, но здесь я халявлю лес и понимаю, что нужна вторая церковь в любом случае сюда, то есть фермы под ТЦ задефаны, но это еще вопрос, как они задефаны, здесь золото, здесь лес, как будто бы все хорошо, я знаю, что церковь строится быстро, я ухожу за реликами пока что, понимаю, что пока что мои боевые монахи не смогут с его армией контеститься, и здесь, кстати, даже точно не помню, что будет, но очень вероятно, что будет луз. А нет, я замечаю это и вспоминаю, что вообще-то боевые монахи быстрые юниты, да, и я уже прокачал скорость в бараке и качаю скорость на монахов. Сейчас они будут очень быстро, я понимаю, что это очень круто. Он просто убегает, еще он может уйти на форвард, да, забрать там какой-то релик. И арлуки просто за ним идут, я понимаю, что я очень много тут сейчас времени выиграл. Он копит еще пачку, делает седло, короче, делает юнитов. Что у него еще, посмотрим. Больше зданий не добавляет, но у него просто какое-то космическое количество леса, перестраивает, золото новое добавляет, вот где. То есть золота у него будет тоже много. Здесь, соответственно, еще релик я вытащил. Здесь боевой монах уже наказывает оставшихся пивышков. Но здесь меня будут сейчас наказывать.
Боевые монахи делаются быстрее, чем обычные монахи. Обычный монах 51 секунду делается, боевой всего лишь 30. То есть это очень выгодно. Здесь мой боевой монах находит какой-то еще релик. 5 реликов на карте, можно и 6 взять. Но фермы начинают заканчиваться, хотя уже у меня очень много апгрейдов. И вся скорость, и вторая броня, первая атака как бы есть. То есть апгрейды уже, будь здоров, у меня есть. И, в принципе, я не сильно боюсь вот этих скаутов, да, это не легкая кавалерия, у которой огромный урон. То есть я боялся легкую кавалерию от него, но здесь, смотрите, еще не можем хиляться. Боевые монахи не умеют конвертить, то может хиляться, с холма хилят быстрее. Но это не точно. Да, правда, за ними бегут тигры, но это такое. Здесь, в принципе, я отзонился. И здесь я такой думаю, тут фермы, надо поставить вот такую церковь. Ну, вот такая у меня мысль какая-то возникла. Реликвии расстреляли тигра. И, соответственно, едем дальше. Чувак на спокойничах делает любые ратуши, у него добытые ресурсы просто уже 2к больше. Здесь он так и не пропал легкую каву, я начинаю его жрать и думаю, так, если я буду постоянно дефаться, я никогда не догоню. Мне нужно рано или поздно прийти. Как бы я собрал релики, я похилялся, я немножко откусил его юнитов, он делает, продолжает снова. Он верит в лучников, короче, не легкую каву. Лучники тоже являются контрой к боевым монахам. Мы сразу тут хиляемся, ходим. В общем, по-моему, больше реликов я не особо вижу, поэтому, в принципе, собираюсь идти и на форвард. И здесь будет ключевой момент матча, это вот этот. Вот этот сам момент. Чувак решает, что у него огромное преимущество и ставит такую осадку. Но это странно, осадка никогда такие не ставлю, я не понимаю. Если ты хочешь дефаться, ей делай здесь. Если хочешь атаковать, делай ближе. Какая-то полуфорвард осадка, и я такой, yes, отлично, это то, что нам нужно. Отменить его план, сбить его план, осадку, да. Тут какие-то лучники будут охранять, еще крестьянка идет, что достраивать. Здесь у него стоят лучники, убивают моих дечопушков. Я убил всего одного креста, а потерял 9, блин, охренеть, да. Ну вот это первые мои кресты, которых я убиваю. Я начинаю спокойнее здесь чувствовать себя, выходить на вот это золото, потому что я уже на форварде, как бы. Хотя все еще я проверяю постоянно этих лучников, они вроде стоят, убивают мне фермы. Неприятно, но что же. И здесь я понимаю, что надо переноситься на форвард. У меня уже 3 церкви работают, кстати. 3 церкви. И здесь начинают мужики самое главное делать. Это рейдить. Это как орлы примерно. Супер быстрая скорость, 95 хп, потому что я также в монастыре прокачал еще и скорость. То есть, и Фаварчер здесь забывает, что он кмер, на самом деле, и начинает что-то тут непонятное делать, не прятаться в домике. Здесь я начинаю хилять монахов, убивать, продолжаю убивать крестов. Посмотрите, сколько крестов, уже 9-9, они продолжают их валить. Он просто убегает ТЦ, рыцарь. Начинает делать рыцаря, окей. Кстати, мог бы слона сделать за кмера, но такое. Рыцари мы тоже можем раскидать. У нас 12 урон, 3 брони в ближнем бою, то есть 95 хп, супер дешевый юнит, просто охренеть как. Я такой думаю, что за церковь? Надо ставить церкви на холме, это преимущество церковь против ТЦ на холме, отлично. Здесь рандомный чел, он может убить 50 крестов, это на спокойнях. Здесь чувак начинает... здесь интересный момент. Я начинаю тоже микрить немножечко. Одним юнитом забайтил его, хиляю его. И здесь нападаю, он не доконтроливает, это мультитаск называется. Это называется мультитастрич, не хватает мультитастрича, все захавно. На самом деле покажу этот момент еще раз, потому что это супер важный момент. Здесь, если помните, было больше лучников. Да. То есть, что такое? Лучники это имба, но за ними надо следить. А за боевыми монахами также следить не надо. Короче, он немножко тут за крестом погнался, я начинаю боевым монахом и был хавать. И еще ТЦшку прячу, он этого не видит, потому что здесь контент одновременно. В 2 местах можешь, а в 3 уже не можешь. ТЦшка расстреливает, боевой монах я тут даже спрятал, но они начинают падать. Я такой думаю, блин, что за фигня, начинаю отмикривать его. Он тоже причем немножко подмикрил, да? Я начинаю убегать. Как быстро он убегает. Кто-то кого-то хиляет. И здесь он снова не замечает, у него 2 осадки отмененные. Это большой value, потому что этих лучников мне было контрить. Просто боевыми монахами на них напасть не очень приятно. Вот через ТЦшку убить, выхилиться, это суперски. Здесь продолжается хаос. У него плюс 12 крестов, но уже армии так мало, да? Здесь уже он отменяет осадку, я делаю свою церковь, но он расстреливает ратушу. У него 3 ТЦ, я это знаю. Меня это устраивает. И здесь выходим на золото, хотя незащищенное золото, мог бы кто-нибудь прибежать. Боевые монахи, они начинают сливаться. Против лучников, на самом деле, вторая стрела тоже тут у него работает. Я сделал осадку. Зачем? Чтобы сделать сначала Манганель. Очень хорошая здесь позиция. Форвард церковь, отбивает много чего. Можно здесь прятаться всеми, кем угодно. Можно, конечно, сюда было релики перетащить, но вы понимаете, насколько это просто геморройно. И много микро, да и пока это еще релики золота не капает. Приход в боевые монахи. И если он микрит, то... Но на самом деле нет. Микрить ты можешь, но большой пачкой. Маленькой пачкой это невыгодно, потому что они очень быстро нагоняют. Главное это скорость, потом все остальное, потом остальные статы. Это, кстати, относится почти ко всем юнитам. Ну, к монахам особенно тоже. Здесь момент, он с холма бьет мне катапульту, я пытаюсь среагировать, но то, что тут был холм, это очень важно, и рыцарь успевает. Мне здесь не помогает. Минус 300 ресурсов от меня, красава, блин, сыграл. Но я уже убил 17 ему крестов. У него 9 ферм, но этого буквально хватает, чтобы делать нон-стоп крестов.
Соответственно, мы вычиниваем церковь, и здесь просто монахи боевые идут проверять его снова лес. Забираем еще релики, мы видели еще один. Здесь какая-никакая экономика. 7 ферм, 5 лесорубов, все на золоте, то есть суперская экономика. Идеально, идеально. Здесь я понимаю, что манганели это фигня, лучше использовать тараны и засаживать туда чуваков. Снова рейд, и здесь у него начинается хаос. Я проверяю снова золото, с которого он давно должен был ливнуть. На самом деле у него есть тут нормальное, здесь пойдет. А он все еще на этом, это большая ошибка. Нафига добывать это золото, если оно уже заканчивается, и ты его не задефал. У него есть лучники, я замечаю очередную усадку, отменяю очередную усадку. Он такой, да ё-моё, чел. Минус конюшни, приятно. Минус мельница, фигня. Снова умирают челы, ему нужно постоянно контролить, мне не особо. Хотя я и сливаюсь. Баллистики, кстати, у него нету. 4 релика, здесь точки сбора у меня какие-то, не какие-то. 9 монахов я выделил на экране. И здесь все-таки холм, и я решаю делать манганель. Выходят боевые монахи, я стреляю по ним, но не попадаю, как жаль. Значит, подходят кресты, тоже бьют... Просто мы лупарим этого пацана. Отзониваем пацанов, слил креста, одного спрятал в рэм. Высаживаю его, высаживаю монахов, он бьет рэм, я не успеваю починить его, и получилось на самом деле невыгодно, не супер выгодно. Но катапульта работает, монах хиляет что-то, короче, какой-то навоз происходит. Я вспоминаю про поджог, потому что боевые монахи, в чем их имбовость, в том, что это и монахи, и пехота. Соответственно, апгрейды на них делай спокойно. Делай спокойно. Здесь я уже замечаю, что ратуша сейчас упадет, и это, соответственно, кресты уже минус, у него уже меньше крестов, мы можем с ними файтиться. Давайте, let's fight. Погнали, мужички, вперед, вперед, здесь боевых монахов. Новые на подходе. Новые кресты на подходе. Он уходит влево, у него появляется рынок, но я не понимаю, что он делает. Конюшня, кстати, да, у него было 2 конюшни, значит. Пытается убить мне здесь эту тему, но много боевых монахов. А он убивает мне креста, ну окей, ты убил креста, но не катапульту тогда. Ратушу так отдал, здесь чуваки гоняют с леса. То есть он должен был давно покинуть вот эти места, либо заволить, либо даже вот такую стенку какую-то сделать. А, ну здесь же заволить нельзя, но по крайней мере лес full wall. И GGVP мы забираем первую карту. Соответственно, по мне, так это довольно-таки лютейший камбэк. И ситуации, когда там у чувака плюс 15 крестов, куча армии, спокойная экономика, плюс 2000 добытых лесов. Но вы видите, насколько боевые монахи... То есть ситуация дерьмо, а я выигрываю легко. Да? И вопрос стоит в том, а если бы я играл лучше? А если бы я лучше играл просто? То есть, насколько эта стратегия сильная? То есть, ну, я из дерьмовой ситуации выпутался, да? Все-таки. То есть, это... И он ничего не мог сделать. Да, были ошибки от него. Да, осадка был... Его попытка сделать осадку, это было неправильным чтением информации. Он не понимал, насколько эти боевые монахи действительно хороший юнит. То есть, это не шутка. Да, здесь. Но это вот ключевые моменты, да, это осадка, это его ошибка. Но вот эти лучники. То есть, смотрите, что такое АПМ? Средний АПМ, Фаверчер, 77 это средний, 40 у меня, в 2 раза быстрее Фаверчер меня играл. Но есть АПМ, это когда ты что-то делаешь на одном экране, там, да, а есть мультитаск. Мультитаск мы не можем оценить, да, мы можем оценить только вот здесь. Я увел монаха, я посадил в ТЦ, я здесь, ну, как бы здесь я меньше обращаю внимание, потому что я знаю, что это мне не нужно, да, а ему нужно много. То есть, да, есть такое, что если ты играешь на лучниках, тебе нужен больше АПМ. Но, сорян, он здесь просто запивил, поэтому по мультитаску я вот переиграл, я считаю. И это было в других играх, на самом деле, тоже заметно. И, в принципе, не помню, как именно матч шел, но было что-то типа такого. Мне удалось его 3-1 выиграть этот финал. Довольно-таки хорошего оппонента, на самом деле, который там доминирующе выступал на протяжении всего турнира, но получилось выиграть. В общем, АПМ это полная фигня, но было бы неплохо, если бы он был выше, конечно, скажем так. Блин, честно, вот я буду следить вот за этим числом. Сколько в среднем ресурсов у меня за игру? Меньше, чем 300. Это значит, что я расходую их просто моментально. У него 443. У меня в среднем меньше, чем 300 ресурсов на максимум. У меня было 1200. Это очевидно, когда я замки жал. Это тупо очевидно. Даже. Просто тебе должно быть столько. То есть 300 добытых ресурсов. 300 ресурсов. У меня даже сейчас больше ресурсов. Такого быть не должно. Всегда должно быть 0 ресурсов. Хорошо. Сколько я сделал монахов? 50. Отлично. 47 луков. Фаверчер сыграл не идеально. Большой сноубол луков может зарешать, но тогда вступает осадка и хаос. Land Madness. Madness. Мы можем нанести хаос боевыми монахами на этой карте. Да, и в итоге он огреб все-таки. Не от обычной пехоты, а от боевых монахов. Лютая КД, просто кучу... Сколько мы крестов уже убили? 45 крестов мы убили 50 боевыми монахами.
Армия 24, да, это армия. Больше даже добытых ресурсов, но это уже в конце. Апы на золото, кстати, качал ли я их? Да, первый ап на золото, первый ап на топорик. То, на что мне хватило. Релики. Мы не забываем про релики никогда. Сначала, когда я рашил этим боевыми монахами, я забивал на релики. Потом я понял, что это быстрыми монахами их собрать, это то, что нам нужно. Ну, соответственно, экономим на крестах, как говорится, делаем боевым монахов, да, пока люди делают крестов. Соответственно, не идеально я сыграл, потому что 38 крестов у меня, в идеале я должен побеждать всегда с 37 крестами. Сорян, не идеально, но будем стараться делать это лучше. Я не понимаю, почему топы не делают эту стратегию, но вы на своем рейтинге можете абсолютно точно ее пробовать и изи побеждать с 40 АПМ, 20 АПМ, вот так вот.